Всем привет! Я художник Андрей Клишин. Приглашаю вас сегодня посмотреть, как я рисую. Для художника процесс рисования – это что-то такое, как какое-то таинство, это какая-то медитация, это погружение в себя, поэтому художники так любят рисовать. Это не всегда получается, потому что для этого нужно много условий. Ну, во-первых, помещение, чтобы никто не мешал, чтобы было тихо. Во-вторых, чтобы не было каких-то дел важных, которые тебя будут отвлекать. В-третьих, это, конечно, внутреннее состояние. Вот это состояние, когда человек может заняться медитацией. Ну, не должно быть каких-то проблем, которые тебя отвлекают, каких-то недоделанных дел и так далее. Поэтому для художника вот эти моменты, они как бы очень ценные, и они не так часто бывают. Ну вот сегодня у меня как бы нет важных дел, которые у меня отвлекли, и я готов сегодня порисовать. Еще не знаю что, не знаю как. Вот у меня есть такой небольшой планшет из ДВП, загрунтованный. Я сделал рамочку такую беленькую, чтобы она выглядела как паспорту. И вот на этом маленьком планшете я сегодня попробую сделать какую-то экспрессию. Если хотите, пожалуйста, понаблюдайте.
Я так думаю, что вот этот образ я оставлю. Вот это как раз был тот пример, когда излишняя конкретизация, она вот немножко портит образ. И мне показалось, что вот когда оно остается вот таким вот немножко невнятным, немножко таким, знаете, неконкретизированным, оно гораздо лучше. У меня вот есть товарищ, иди сюда, иди, хороший. Вот скажи мне, пожалуйста, тебе так больше нравится, да? Да, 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 да. Ему так больше нравится. Ну вот, всего хорошего.